Вы только посмотрите на это. Это не кадры из фильмов ужасов и не логово инопланетных змей. Это обычные нематоды под моим микроскопом. И их здесь столько, что они буквально душат друг друга в этом клубке. Видите, как они переплетаются? Настоящий живой ковер. Но сегодня их ждет судный день. Многие из вас в комментариях писали: «Виктор, хватит чеснока и уксуса, а давай что-то серьезное». Проверь обычную жидкую хлорку, ту самую, которую мы используем для уборки и дезинфекции. Сегодня мы выясним, сможет ли эта дешевая химия за пару монет уничтожить целую армию паразитов, или они окажутся сильнее химии. Досмотрите до конца, потому что то, что произошло с их яйцами через 25 минут в хлорке, заставило меня пересмотреть все, что я знал о выживании. Всем привет, друзья, я Виктор, и вы на канале Под микроскопом. Прежде чем мы начнем экзекуцию, давайте рассмотрим наших подопытных. Я специально разводил эту культуру нематод несколько недель. Посмотрите на разнообразие. Вот ползет огромный патриарх. Он раза в 3 больше остальных. А рядом совсем крошечные малыши, которые только недавно вылупились. Обратите внимание на их активность. Они очень энергичные, постоянно в движении. В такой плотности они чувствуют себя прекрасно. Знаете, в чем их сила? В их коже, кутикуле. Это их природный скафандр. Но сегодня мы проверим этот скафандр на прочность самым агрессивным способом. В руке у меня обычная бытовая хлорка. Жидкая, едкая, с тем самым запахом, который мы все знаем. Почему я выбрал именно ее? Потому что это окислитель. Если говорить совсем просто, хлорка – это химический огонь. Она не просто травит, она буквально сжигает органику на молекулярном уровне. Для нас это средство гигиены, а для этих червяков это как если бы на нас вылили океан раскаленной лавы. Мне самому интересно, сработает ли она мгновенно, или нематоды успеют побороться. Как вы думаете, сколько секунд им понадобится, чтобы замереть? Напишите прямо сейчас в комментариях свои прогнозы, а мы приступаем. Итак, внимание на экран. Я подношу каплю хлорки к краю с нематодами. Поехали. Смотрите, вы видите эти пузырьки? Это не просто воздух. Когда жидкая хлорка попадает в воду, она начинает распадаться и выделять активный кислород. Это бурная химическая реакция. И посмотрите на реакцию червей. Те, кто оказался в эпицентре, начали замирать. Это не просто шок, это паралич. Хлорка мгновенно пробивает их защиту. А теперь давайте посмотрим на конкретную особь. Вот эта нематода. Посмотрите на ее контур. Он становится нечетким. Почему? Потому что хлорка разъедает ее внешнюю оболочку. Это выглядит жутко и завораживающе одновременно. Для гипохлорита натрия это умное название хлорки, но мы будем называть его просто яд. Живой червь – это просто кусок органического мяса. Она растворяет белки, из которых состоит все тело нематоды. Проходит буквально минута, и червь начинает распадаться на фрагменты. Внутри него все превращается в однородную кашу. Видите, как содержимое тела начинает вытекать наружу? Это полная капитуляция. Никакая защита не выдерживает такого напора химии. Они просто исчезают, превращаясь в мутную воду. Но подождите, не все так просто. Посмотрите вон сюда. Видите этого парня? Он все еще дергается. Прошло уже 3 минуты, вокруг него горы труб, а он сопротивляется. Знаете, в чем секрет? У некоторых нематод кутикула, их кожа, невероятно прочная. Она состоит из нескольких слоев коллагена и кератина. Это как если бы вы надели на себя 5 гидрокостюмов один на другой. Хлорка просто не может прожечь этот слой мгновенно. Это удивительно. Природа создала такую защиту, которая позволяет выдержать даже самую жесткую бытовую химию. Но, честно говоря, это лишь вопрос времени. Хлорка выдохнется или все же просочится внутрь. Но сам факт такой стойкости поражает. Согласны?
А теперь приготовьтесь. Это то, ради чего стоило снимать это видео. Посмотрите на то, что осталось от большой нематоды. Самого червя больше нет, он растворился, но внутри него были яйца. И вот они лежат в этой самой хлорке уже 25 минут. И знаете что? Они живы. Внутри яиц мы видим движение. Как это возможно? Все очень просто, друзья. Если взрослый червь – это мягкое мясо, то его яйцо – это герметичный бронированный бункер. У него 3 слоя защиты, и один из них жировой, липидный, а хлорка не может пройти сквозь жир. Это как капля воды на промасленной бумаге, она просто скатывается. Представляете, какая ирония? Мы залили все хлоркой, убили всех взрослых, но через пару дней из этих яиц вылупится новая армия. Ученые даже специально используют хлорку, чтобы дезинфицировать яйца паразитов от грязи, не повреждая самих зародышей. Ну что, друзья, какой итог нашего сегодняшнего эксперимента? Хлорка – это страшное оружие против взрослых нематод. Она растворяет их в кашу за считанные минуты. Но если мы говорим о полной очистке, то природа предусмотрела план «Б» в виде яиц-бункеров, которым химия нипочем. Это было мощное зрелище. Я надеюсь, вам было так же интересно, как и мне. Если вам нравится смотреть на мир, который скрыт от обычных глаз, обязательно подпишитесь на канал под микроскопом. Поставьте лайк этому видео. Это очень помогает мне развивать канал и покупать новые препараты для тестов. Пишите в комментариях, что еще проверить на нематодах. С вами был Виктор. Мойте руки, следите за гигиеной и помните, мир под микроскопом гораздо сложнее и интереснее, чем кажется. До встречи в новых видео. Пока-пока.